Друзья, гости канала, подписчики, всем привет. Сделали очередную котельную соседу Анатолию. Вот краткий обзор. Котельная на двух котлах. ВСКЗ Комфорт и котел Зота. Шильдик котла. Анатолий. Вот такая небольшая котельная у нас получилась. Коллектор на 5 контуров. Одного крана у нас не хватило. Поставили пока заглушку. Цены сейчас Голливуд на материалы. Вот такая небольшая котельная. Без напрягов. 3 дня. Ну не полных. Часа по 3 максимум. Спокойненько вдвоем собрали. Позже будет обзор на котел, когда будем запускать, покажу вам. Такого мне еще не было. Котел неплохой. 6-миллиметровая сталь. Ну, кому интересно, обзоров, в принципе, на эти котлы в интернете полно. Всем привет, продолжаю съемочку. У нас маленькое обновление. Поставили емкость. Насосную станцию, запитали от скважины, сделал как у себя, через поплавковый выключатель заполняется емкость, и от него же станция раздает воду на потребитель, на дом. Сейчас еще повешаем бойлер, здесь у нас подвесной, и на днях уже продолжим дальше. А так уже котельная преобразилась. Потихоньку обросла электрикой, станцией, места все меньше и меньше. Коллектор стандартный. Ну, мне нравится система отопления, простая, удобная, все на одном насосе. Тут тоже 5 контуров, ну, на двух котлах. В принципе, место еще есть. Даже останется, чтобы там запас топлива держать. В принципе, нормально. Так, ну не прощаюсь. Сейчас бойлер повешаем уже. Покажу картинку с бойлером ГЦ. А, помещение 3 на 4 по наружке получается. Стена у нас на 250 шириной. Кому интересно, можете посчитать. У нас 3 светильничка сделали. Хорошо. Дымоход 4 метра. А на улице не ветрено. Экспонзомат пока у нас стоит там, но будет стоять здесь. Ну, позже я все покажу, когда делаем. А так, говорится, пока первоначальный обзор небольшой. Ролик короткий. Будет вот такая небольшая котельная. Также на трехходовом собрана. Очень удобно. Линия подмеса. Ну и неприхотливая. Я как бы давно пользуюсь. Работает отлично. Так, ну все, иду позову сейчас Анатолия. Повешим косвенник у нас подвесной на 100 литров. И потом уже покажу с косвенником.